Нам предстоит очень много работы. Много работы! Завтра в нашем заведении будет свадьба. И я хочу организовать это мероприятие так, чтобы молодым запомнилось оно на всю жизнь. В нашем городе родится новая семья. И это здорово. Я живу в Изюме и люблю свой город. В нашем городе очень много людей занимаются спортом. Спорт – это здоровье. Я хочу сделать в городе так, Щоб наша молодіж не ходили по вулицям і не а приходили в зал і оздоравливались. Спорт має бути доступен кожному. Вітаючи щодня наших ізівчан. Класна хвиля в кожен дім несе тепло, любов і повагу. Тому я особисто хочу, щоб у нашому спільному домі, нашому рідному місті Ізюмі, було тепло, затишно і комфортно як молоді, так і людям похилого віку. У кожному голки нашого міста живуть добрі і іскрені люди. В повседневної життя ми трудимося над благополуччям наших сімей і часто забуваємо про відпочинок. У наших детей должны быть места, где они смогут проводить веселый досуг. Для этого мы реконструируем городской парк. У парка появится своя культурная программа мероприятий. И каждые выходные наши изюмчане со своими семьями и детьми смогут культурно, достойно и интересно отдыхать. Малый и средний бизнес на сегодня – это основа экономики города. Как исправные налогоплательщики мы делаем все, чтобы жизнь в Изюме стала лучше. Создать благоприятные условия для бизнеса – это основная задача, и над ней мы будем работать. Каждый день в мою компанию обращаются из У всех разные вопросы. Кому-то просто нужна консультация, а кто-то просит помощи в сложных юридических вопросах. Мы всегда стараемся найти профессиональные решения, ведь за плечами уже 20 лет опыта в этой работе. Я хочу, чтобы в нашем городе у людей не было проблем с правовыми вопросами. Мы наведем порядок в сфере административных услуг и уберем преграды между простым человеком и человеком. Через нашу медицинскую службу проходит очень много изюмчан. Сохранить жизнь, поставить на ноги – это наш главный приоритет. Сегодня в нашем городе основная, главная проблема – проблема верной диагностики. Я хочу, чтобы у наших изюмчан не было проблем со здоровьем. Для этого нам нужен томограф. Ведь верная, правильная диагностика – это правильно назначенное лечение и быстрое выздоровление. Мы сделаем все, чтобы в Изюме появился компьютерный томограф. Навчальный рік у самому росту. Мы должны подумать про том, чтобы наши дети були освіченими і вихованими. Я хочу, щоб нашим дітям було комфортно і затишно в навчальних закладах, щоб для них були створені гідні умови для здобуття освіти. Я хочу, щоб двори зюма були чистими і ухоженими, а для этого ми повинні заботиться об уборці території, її благоустройстві. Очистить улицы поможет раздельный сбор мусора. Стихийные свалки не будут угрожать экологии. Марченко пригласил меня в партию на Виабыча. И наша команда постарается оправдать доверие всех людей. Мы знаем, что делать. Наш город – это один большой дом, в котором мы живем. Если что-то в нашем доме пошло не так, мы не остаемся в стороне. Мы принимаем решения, действуем. Несмотря на трудности, мы не теряем надежды. И самое главное, ежедневно работаем на благо «Изюма». В это воскресенье я рассчитываю на вашу поддержку и поддержку моей команды партии «Новеобучие». «Изюм» – город, у которого есть будущее. Давайте выберем это будущее вместе!